Очень вкусная, с хрустящей корочкой рыбка. Давайте готовить. Филе зубатки помыть и порезать на небольшие кусочки. Посолить. Добавить любимых специй. У меня сушеный чеснок. Оставить на несколько минут. Подготовим кляр. К яйцу добавляем молоко, муку и панировочную смесь. Кусочки рыбки обваливаем в муке, потом в смесь и на раскаленную сковороду. Обжариваем буквально 2-3 минуты. Укладываем в форму для запекания и отправляем еще на пару минут в духовку на 180 градусов. Сверху можно посыпать сыром. Очень вкусно, приятного аппетита!